Вот приобрели Сараюшку по местным меркам. Посмотрим. Доченька, чего делаешь? Чего чего? Чего чего? Складываю в новый дом. В работу. складывай. Привет. Привет. Что снимаешь? Всю красоту нарушила, да? Ой, не знаю. А, не Ой, здорово. <клышка> Сынок, что у тебя за работа? Же знаешь, что ну скажи для бабы, Да. Э -э, кафель снимали. И теперь он его долбит на кусочки, складывает в пакеты. Так, ну что, в гаражике. Бардачок деловой. Деловой, бардачок. Деловой бардачок. О, привет. Как тебя зовут? Меня Манас зовут. Ну! Да. Манас, да. товарищ мой. Я, я из солнечного Кыргызстана случайно попал сюда. Нечаянно. Нечаянно. Да, привезли. Хотели продать меня, а я не... Я не дал им повод, что меня продали. Я убежал оттуда. Меня в плен взяли. Молдавскую тюрьму. Я оттуда убежал. Наручники скинул, да? Когда говорят, что Манас не помогает, я говорю, нет, это я Манасу помогаю дом чинить. для бабушек надо снять, это вопросов задают много. А что я им скажу? Лучше я им покажу. Так, вот тут девушки. Так, это входик. Все по кругу мы прошли. Не знаю, по-нашему зал и каминчик. Вот это радует меня. Большое окно до пола и в сад. Так назовем. Ложайку эту с закуточками всякими ну, а тут тайга будем по грибы полося ходить какие-то дикие, Поди ядовитые, Но думаю, через айфон не передастся. Так, да, значит, вернулись опять в зал. Заходим в кухню столовая. Здесь перегородка была, вон торчит от плиты газовой штырь. И кухонка такая была образца 1984 года, когда этот дом построили. Слушай, у девушек все разгаре, а я тут хожу с телевизором. Так, лестничка. И очень все довольно стандартно. Три спаленки. Начнем. Такой небольшой коридорчик. Раз дверь, нет, раз дверь кладовочка. Раз дверь, два дверь. Это называется ландрия. Здесь стиралка, сушилка, туалетик и еще одна комната со своим санузлом. Значит, комнатка с кладовочкой. Снял полки. На два окошечка. Вот. С таким видом окна мутные пока скорее это будет комната паши вот небольшая комнатушечка два окошечка в углу известно на другую сторону в огород или сад Так, с небольшой кладовочкой по местному лозеточка. Так, здесь стиралка-сушилка, но так, полочку я снял, чтобы покрасить. Тут еще лючок на чердачок. мы здесь сделаем, я сделаю полочки и будет кладовочка. Кто захочет, потом после нас пустают назад стиралочки, а мы их утащим в гаражик чтобы меньше шума гамма. Ну что тут? Ванночка. Шо какие тут туалетики. Так, а вот большая, что называется, мастер bedroom Два окошечка с большой клозеточкой. Небольшой укос от лестницы. Ничего здесь полки стоят. И в этой спальне свой санузел. Ванночек, унитазик. Ванночка. Все снял, подготовил к покраске. Опять здесь виден огородик и ничего не лез. Нет. Вот это кольцо, тупиковая дорога и кольцо, имеет смешное название Кулдесак. До сих пор не верю в английскость этого слова. Кулдесак. Так, не видно тут соседний домик. С босниями По-русски разговаривают В школе, говорит, учили А это девчонки Ну вот так